Активисты гражданской варты Харьковщины пришли в прокуратуру не просто покричать и спеть гимн Украины. Они, говорят, вынуждены защищать честных сотрудников милиции, которых сегодня преследуют. Речь идет о скандале вокруг харьковского казенного экспериментального протезно-ортопедического предприятия, где в ходе милицейской проверки заподозрили финансовое мошенничество. Но сами милиционеры попали под преследование по статье «Превышение власти». Журналисты и активисты подозревают, что не просто так. Ведь сын руководителя предприятия – сотрудник прокуратуры. И чему зараз ганьблять тих людей, які чесно виконували свої функції? Все дуже просто. Нехай буде відкритий звіт. І ми чекаємо на те, щоб до нас вийшов. Чи заступник, да, перший заступник, чи бажано, що буде Нильченко. Все. І громада цього чекає. Що основне? Ми завжди кричали, що міліція з народом. Міліція з народом. Ми це побачили, так? Їм важко, але вони намагаються щось собі міняти. Теперь народ має бути за милицию. В прокуратуре активистов согласились принять. Говорят, если приведенные ими факты найдут подтверждение, обязательно рассмотрят вопрос о наказании работника прокуратуры. Более того, дело о мошенничестве на казенном предприятии не закрыто. И на следователей никто не давит, убеждают в прокуратуре. Активистам будет запропоновано встретиться с заступником прокурора области, надати заяву або будь-якому письмовому чи устному вигляді повідомити про факти, які їм відомі. І якщо ці факти будуть мати підтвердження, то буде проведена і перевірка, і або розпочато кримінальне провадження. Але хочу відзначити, що на даний момент за тією справою, про яку говорять активісти, розпочато кримінальні провадження. На даний час досудове розслідування триває. Усім обставинам, усім фактам буде надана правова оцінка. Жодна кримінальна справа не закрита, не розвалена. И расследование проводится. Активистов, правда, такой формат встречи не удовлетворил. Они заявили, что не хотят создавать инициативную группу и идти к заму прокурора. Пусть тот выходит к ним. Требования подкрепили музыкой и кричалками. Однако в таком формате встречи снова не получилось. Поэтому активисты ограничились письменными заявлениями на имя ген- и облпрокурора с требованием уволить работника прокуратуры, который, по их мнению, оказывает давление на правоохранителей. Марина Николаева, Владимир Борох, агентство «Телевидение новости».